Природный горчичник в формате мягкого геля на 97% состоит из натуральных компонентов. Экстракт горчицы, пихтовая живица и камфора создают эффект глубокого, но при этом бережного прогревания кожи, а касторовое масло предотвращает раздражение и покраснение. Безопасный аналог традиционному горчичнику согреет вас теплом воспоминаний. Не содержит экстракта перца и работает благодаря мягкой формуле. Удобный формат. Тот самый горчичник из детства в виде геля. Просто нанесите на кожу и укутайтесь в теплое одеяло. Подходит для взрослых и детей с 3 лет. Также подойдет для тех, кто много времени проводит при низких температурах воздуха при переохлаждении, взрослым и детям в составе комплексной терапии ОРВИ.